Друзья, хочется сегодня рассказать про решение проблемы. И существует такая штука, как скрип сзади. Что это такое? Сейчас покажу, расскажу. Ну и как устранить тоже расскажу. Сразу же все приготовил, все в руках. Скрип, друзья, идет именно от резинок сзади. Именно вот отсюда. Как же это устранить? Все достаточно просто. Берем силикон с трубочкой. Отпариваем резинку вот таким образом и пробрызгиваем тихонечко, и желательно в перчатках и перчаточкой проходимся, чтобы все везде было просиликонено. Все проверено. После того, как пробрызгал, проехал уже 1000 километров, вообще никаких проблем, никаких скрипов. Ранее, соответственно, после каждой мойки это все обычно продувал, проходило, но потом после проезда по гравийке опять повторялось. Так что